Печаль моя белесой поволокой уходит вдаль излученной реки. У берега чернеют топляки, как в сумерках похожие на лодки. И я сквозь дождь шагаю по траве, спускаясь вниз, как будто плыть собравшись. Но мой черед не пробил тех бесстрашных, задавленных в безумной суете. В привычном и растрескавшемся улье, где сто не в счет, а тысяча лишь звук бегущих каблучков и рокот мук моторов, рваных формулой перлуни. И в этой бесконечности осенней я с берега медлительной реки смотрю на звезд дрожащих маяки, чей век так краток вечности мной.